я практически не знаю, але могу вам сказать, что было четыре попытки штурма. Ну, штурмы как? Безоружные люди приходили пикетировать город дел. Есть вопросы сюда, я смотрел когда начальника, начальника э, полиции в Киевской области, он Горловский, да, спрашивали, а что вы там не стреляли и так далее. Я нашел методы, и личный состав был мобилизирован, никто не вошел. Значит, сам по себе городел не был захвачен до августа месяца, как и моя квартира. Они боялись, они боялись что я приеду и, просите их повешу там. Я был в зоне АТО, в городдел никто не входил вообще до где-то августа, может быть, начала сентября. Потом, когда уже пошла Россия, когда они поняли, что они остались, тогда они уже зашли туда. Но автоматическое оружие... И вообще весь, практически весь арсенал оружия мной был вывезен, и знаю об этом только я до сих пор. До сих пор они его не нашли. Придет время, я, если дай бог, э, удастся, то я вам покажу это оружие, скажем так. То есть не и, то, что там краткоствольная была команда раз отличному составу, да. Многие там попереходили, кто-то поздавал, там кое-какие пистолетики они понаходили. Вот. Ну и кроме того, вы должны понимать, это такой риторический вопрос там город дел, еще раз говорю, город дел мы не сдали, я считаю, это профессиональные действия, ни один лично, они приходились, там есть в интернете видео, требовались как по, по Орловке строй личный состав, там они будут принимать присягу, я этого не сделал и остался ну это моя принципиальная позиция я там уехал я туда только потому, что уже я знал, что они меня ищут и просто погибнуть. Там их было масса уже с автоматами. У меня в городе несколько короткоствольных автоматов. Я ездил с гранатой F1, этого не скрываю. Потому что в плен, вы понимаете, сейчас помучают, все равно убьют. Толку нет. Вот. Поэтому я уехал на Харьковском поезде, еще в последнее время тогда ходил за учебство. Моя машина служебная, мне ее расстреляли. Люди, которые остались там и собирали информацию от тех, кто взялся за оружие. Тоже начальник Уголовного розыска Печерских, начальник Бнона Лычман, их нет, их убили. Вот. Поэтому я с оружием в руках выехал, и э, по официальным документам 16 июня я нахожусь в зоне АТО. Я участник боевых действий, и в данном случае я могу сказать, что я участвовал в боевых действиях. Но еще раз говорю, об этом скажут люди. Теперь вопрос второй. По поводу Мельничука. Ну, во-первых, меня ничуть меня не знает лично вообще. Я практически уверен, меня никогда не увидел. Может быть, сегодня по фотографии меня увидит. Значит, э, в Луганской области я уже не находился где-то с апреля месяца, э, тогда 2015 -го года. Потому что я посмотрел по интернету, сейчас мне принесли, э, какого-то там он в июне или в июле месяце выложил эту статью про, про эти коррупционные схемы по поводу контрабанды. Так вот я могу сказать, что подразделение, ну, по крайней мере, МВД... Значит, там было два наших блокпоста. Один Лисичанск-Горск, э, так называемый. Там стояли и фискальщики, и пограничники, и, и Лисичанск-Артемов. На передней линии наших блокпостов не было вообще. Если на то пошло, на, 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 на передней линии, на том же, он там упоминает Раченко. Так Раченко это ведь батальон Айдар. О чем речь? Поэтому, еще раз говорю, никто этим не занимался, и тут рассказывают, что там контрабанда. Пусть, скажем так, я, я не хочу никого обвинять, но могу сказать однозначно, это моя принципиальная позиция, никакой контрабанде там не причастен. Была бы моя воля, если уже так вот риторически, но это мое, опять прошу прощения, это мое субъективное мнение, лично мое, не как должностного лицо. Я считаю, что ту территорию надо пока доступ прекратить вообще, потому что... Они выбрали Россию, пожалуйста. Это моя, моё, может быть, радикальное мнение, но я так считаю. Хотя, да, территорию отдавать нельзя, за нее нужно бороться. Но пока вы понимаете, опять же, мой взгляд, у нас силы средств против России бороться нет. Я вот, проходили мы подготовку, нам помогали грузины. У них хорошая квалификация, они в НАТО. Вот. Они тоже бились с россиянами. До тех пор, пока они не, не поняли авиацию, и не, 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 не нанесли ракетные удары, вот и все, и война закончилась в Грузии. Они уже возят Тбилиси были. Поэтому и мы, к сожалению, к, к моему глубокому сожалению, я говорю, там, там мой дом, там, там, образно говоря, вся жизнь прошла. Но так получилось, что пришлось служить где-то в другом месте. Поэтому это такая ситуация, о которой можно говорить долго. Говорю, мое мнение, что доступ прекратить будет возможность отобьем. Когда это будет, посмотрим. Но, опять же,